Хоба, привет, с вами доктор Влад, у нас 16 градусов, вчера целый день лил дождик, причем такой сплошной, ливенюка, везде мокро сейчас, ну ладно, хорошо, новости. Сначала комментарий интересно, Милана пишет, живу в Нидерландах, 25 сентября отменили все ограничения, 85% населения привиты. Мы не болеем. Ревакцинация будет только для людей, у кого пересажены органы. А я что-то подумал и написал ей комментарий. Я бы свою голову пересадил. Взял бы без инсульта и поумнее. Ну ладно. И комментарий. Путин объяснил свой кашель активностью на воздухе. Интересно. Кашлял во время совещания. Так. Интересно. Ну, приятно, да? Так, что еще? 72-летний Валерий Леонтьев госпитализирован в Москве. Вот так, ребята. Да, положили. Слабость, кашель, температура. Угу. Ладно. Путин заявил, что в 2021 году в России собрали хороший урожай. Ну, это значит, продадут его за рубеж, а Путин и его банда получат больше денег. Понятно, да? Туристов на курортах Турции предупредили об опасных медузах, приплывших из Египта. Вот, ребята, это вообще медуза, это вещь такая. На теле могут появиться ожоги. Ай-ай. Так, ученые рассказали, как избежать смерти при коинфекции, ну совместной, да, гриппа и коронавируса. Как избежать смерти? Ну, самому повеситься. Чего там? Заранее, да? А, вот тут Пархоменко выступал на эхе. В стране происходит уже не эпидемия, а просто мор. Я с ним согласен, да. Так, а что вот у нас теперь статистика коронавирус по нашему штату Иллиной? Падает, ребята, реально падает. Так, сейчас посмотрим по всей нашей стране. Тоже падает. И посмотрим по России. Я вам не показываю, ну уж так поверьте. По России прет вверх и уже хуже, чем в декабре 20-го. Ой, еще не все умерли, еще не успели. Так, Forbes. Появление у эстонской армии ракет Blue Spear может быть угрозой для России. Вот еще одна приятная новость. Так, Эстония, да. Путин, Макрон и Меркель обсудили проблему терроризма в африканских странах. Ну, это очень важно, конечно. Я не верю ни Макрону, ни Макрели. Нет, ну про Путина нечего и говорить. Путин и Зеленский поочередно обсудили Донбасс с Меркель и Макроном. Поочередно. Вместе их не пускают в одну клетку. Так, взгляд, деловая газета. Украина получила от США новые партии наступательного оружия. Еще одна хорошая новость. Так, очевидец рассказал о первых минутах после смертельного ДТП с участием Собчак. Что-то уже очевидцев появилось, бог знает сколько. У меня один тесть, он всю войну прошел офицером, да, и вот он один раз мне пожаловался так, в сердцах. Вот, говорит, Брестская крепость, да, ну все погибли. А после войны столько появилось тех, кто, ну, очевидцев, короче говоря. Откуда, говорит, они берутся, непонятно. Ну ладно, это я просто вспомнил. Так, российским школьникам могут ввести обязательные проверки на курение, пробу выдыхаемого воздуха. Да. Так, а вот еще одна новость хорошая. Американские стратегические бомбардировщики прилетели у российской границы над Литвой. О, большие какие.
Мгм, хорошо. Так, задержан ректор престижного вуза, Шанинки какие-то. Это не фамилия у него такого, такая, это Шанинки, это вуз. Так, как он? Ну так называется. Шанинки. Университет какой-то. Задержали. Это все по делу Раковой, помните, да? Ее обвиняют в мошенничестве, в особо крупном. Ну и в этот вот еще Шанинки, это субподрядчик. Ух, там сколько их полетело, да? Надо делиться, делиться. Вот, ребята, прямо сейчас только выскочил, да, сегодня 12 октября, да. Умер первый официальный представитель Следственного комитета РФ Владимир Маркин. 64 года, даже моложе меня. И что с ним случилось? Чаю попил или на лыжах? Ну, на лыжах сейчас не катаются. Вот раз и все, и умер. И интересно. Так, Путин назвал низкие доходы граждан главным врагом России. То есть не себя самого, а низкие доходы. Понятно. Так, в Глазове женщина выпала из окна 7-го этажа и погибла. Все, ребята, да. Второй день уже падают. Все как в тумане. Екатеринбуржцы жалуются на плохое самочувствие из-за дыма от торфяников. Вроде дожди везде, но вот горят торфяники. Город накрыл густой смог, даже маски на лицах не спасают. Ой, ребята, кто там есть из тех мест, расскажите, что у вас за дела. И у меня сегодня много твиттера. Что-то открылась лента твиттерская. И вот смотрите, Геннадий Гудков пишет. В Госдуму внесен закон о внесудебной блокировке счетов россиян. Любой, кто выйдет на митинг, сделает неправильный репост или донат, может быть лишен своих денег. То есть без решения суда. Понимаете? Органами, даже по подозрению. Вот так. А режим, сами знаете, подозревает всех. Такие дела. Простудился Путин, а умер Маркин. Как это работает? Ну, я вам говорил уже, да? Так. Вождь рассказал всего лишь о простуде, а все уже хотят смотреть балет. Так что сегодня новости ничего, так. Так, Саша Сотник вообще озверел на Твиттере. На скотобазе новый падеж. Откинул копыта бывший официальный представитель Следственного комитета Владимир Маркин. Кобзонарий пополняется, ждет кашляющее путло. Ух, как он озверел, а. Вот, ребята, еще. Тут даже можно посмеяться немножко. Сквозь слезы. Роскосмос раскрасил ракету «Союз» под хохлому. Так, хорошо. А, вот еще раз. МВД, да, действительно так, МВД и ФСБ получат право без суда блокировать счета россиян. Вот так все. Ха. Так, 20-летний внебрачный сын Шойгу владеет Audi Q5. С начала 2020 года нарушил ПДД 100 раз, заплатил 100 тысяч рублей штрафов. Здесь прекрасно все. Духовность путинской элиты, талантливые отпрыски, семейные ценности, которые царь назвал национальной идеей России. Да, какого-то внебрачного нашли. Комментарий хороший. Audi Q5 хорошо, а Леня лучше. Правда, Сергей Кожугетович? Так, что тут еще? Это все Твиттер, да. Доброе утро, товарищи. Кругом ковид. Привит, не привит. Болеют все. Вирус. И если болеет вся семья, то кто-то все равно ходит на работу. Так как если не ходить, то все умрут с голоду.
Социальной поддержки семей в России нет. Очень все печально. Ой-ой. Вот, насчет Гаркалина. Привитый 2 вакцинами, Гаркалин перестал самостоятельно дышать. Народного артиста подключили к аппарату ЭКМО. Меня спрашивали тут, какими 2 вакцинами. 2 или 2 разными. Ребят, я не знаю, но вот так вот, да. Ай-ай. И последнее. Вот интересно. Я сегодня даже несколько раз посмеялся. Прослушал композицию группы про росгвардейца, который влюбился в девушку, а она с ненавистью швыряет в него пластиковый стаканчик. Очень впечатлен. Такие дела, ребята. Ну, вот такие новости. Ну, послушали. И пока. До встречи. Когда появлюсь, тогда появлюсь. Татьяны пока нет, слава богу. Чао.